Мой авторский расклад любовный треугольник. И посмотрим по позициям. То есть вы, ваш партнер и кто-то третий в ваших отношениях. Как будут развиваться ваши отношения? Так. посмотрим. Первый, первый вопрос. Какой мужчина как личность? Здесь у нас выпала, видите, тройка трев, которая говорит о том, что мужчина как личность он очень творческий. Он такой целенаправленный, он, ну, можно сказать, как алхимик, да, он чего-то, если хочет добиться, у него все получится, то есть он очень такой рациональный, можно даже сказать, ученый определенный, то есть он постоянно что-то изобретает, что-то делает. Так, следующий, второй. Кто для него? Жена. Выпала туз червей. Для него жена как женщина, которая ему что-то дает. Ну, видите, как вот сидит мужчина и остальные женщины вокруг него. То есть он как бы самый главный, а женщины как в гареме, то есть определенные, да. Ему нравится роль такого падишаха определенного. И жена его слушается. Вот однозначно она как послушная женщина, которая любит своего мужчину. Третий вопрос. Кто для него любовница? Ну, видите, карта девятка. Бубен. Карта говорит, что она для него как какое-то приключение или какая-то борьба, или он при этом себя чувствует таким настоящим воином определенным и каким-то героем-любовником, то есть это его заводит. Так, четвертое. Как он относится к тому, что у него одновременно две женщины в жизни? Посмотрим выпала карта пятерка червей. Ну, карта говорит, что это для него вполне нормально. Ему это нравится. Видите, как вот птичка, которая сидит, на цепи сидит. То есть, как вот птичка, которая как какое-то декоративное, вот как здесь дерево, то есть это для него как определенный статус и, или он должен все держать под контролем и ему это очень нравится. Это немножко как видите как секунданты, то есть его заводит эмоционально и вот это вот понятие, что он ходит по лезвию ножа, это ему нравится, это его заводит. Так, пятый вопрос. Как собирается строить отношения с женой в течение полугода? Выпала карта Король пик. Ну, карта говорит о том, что с женой он будет так и дальше строить свои отношения, как определенное какое-то заточение или какие-то обязанности. То есть ничего он менять в своей жизни не будет. Так, шестой вопрос. Как собирается строить отношения с любовницей в течение года? Выпала карта. Шестерка червей. Карта говорит о том, что ничего он менять в своей жизни не будет, как он ходил к своей любовнице. Видите, здесь как сидит мужчина с женщиной, так и будет ходить. Он будет с ней очень вежливым, очень привлекать. Ничего менять тоже он не будет. Видите, как вот сидит он и спокойно, можно даже сказать, спит. Он уверен в своих чувствах и в чувствах любовницы, что она никуда от него не денется. Седьмое. Что его держит возле жены? Возле жены его держит статусность, его держит спокойствие, что он всегда придет и он будет выглажен, накормлен, жена все для него сделает, она для него будет как любовница, как жена, так и мать. Выпала, видите, вот карта девятка пик. То есть он ничего не будет делать. Это для него как обязанность, ответственность. Так, и восьмерка. Что его держит возле любовницы? Возле любовницы, вот выпала карта девятка червей, говорит о том, что его держит как страсть, как любовь, видите, как вот здесь. Мужчина, он побеждает льва. И э, вот самое главное что он чувствует себя с ней как мужчина то есть то чего как бы ему не хватает вот женой женой это спокойствие стабильность забота а здесь он себя чувствует как настоящий мужчина какие-то свои внутренние инстинкты здесь он прорабатывает и это как какой-то накал страстей, то есть он делает то, что запретно, а как говорится, запретный плод он сладок. Так, девятое, как будут развиваться отношения с женой в ближайший год. Ну, в принципе. В ближайший год, возможно, жене это не совсем понравится. И у него будут какие-то разбирательства с женой. Вот здесь, видите, как вот мужчина один то есть, может быть, жена, возможно, будет на него обижаться. Или вот здесь, видите, скелеты в шкафу. Ну, как скелеты такие расходятся. Это получается у нас семерка бобен. Карта говорит о том, что, может быть, жена будет интересоваться у кого-то, или кто-то ей скажет о любовнице она об этом узнает и соответственно у них будут какие-то разборки так десятое как будут развиваться отношения с любовницей в ближайший год ну вот двойка червей выпала карта говорит о том что возможно он все-таки осознает свое поведение и может быть видите как здесь монах может быть и разорвет отношения с любовницей, потому что для него важнее будет его семья. То есть видите, как монах сидит и молится. Так, и последнее, форс-мажор, который может произойти в этом треугольнике в ближайший год. Ну, вот видите, карта говорит о том, что, возможно, муж все-таки пожертвует своей любовницей или перестанет вести себя, как вот такой вот, знаете, подросток, который хочет что-то в жизни попробовать, чего раньше не пробовал. Или, как, знаете, говорится, э, кризис 40 лет. Вот, то есть, возможно, ему придется пожертвовать, вот, двойка пи, говорит он, о какой-то жертвенности, заклании, как Агница, да, своими отношениями с любовницей, потому что жена обо всем узнает, и он выберет свою семью.